И вновь здравствуйте, дорогие зрители и подписчики моего канала, с вами Monster Game, и сегодня я решил сделать такой вот небольшой анбоксинг на джойстик DualShock 3 и на коллекционные издания. Итак, начнем, наверное, с DualShock, так как коллекционку, я так думаю, не скрывать пока раньше времени. Опять же таки, я жду штатива, который заказал на Китае. С Китая на eBay, точнее, простите за ошибку. И вот приходится снимать при такой трясучке нахрен. Так, аккуратно скрываем, чтобы не повредить содержимое внутри. Так. Итак, что у нас тут попадало? Тут у нас, я как понимаю, это гарантийный талон. Так, коробка нам больше не нужна. Так. Гарантийный талон, как я понимаю. Блять, сука, еще пизданулся он. Ну, наверное, там не рассмотрели. Грязь на моем столе. Нет, не удивлен, это не гарантийный талон. Печалька. Я так думаю. Итак, в него не входил USB провод, то есть зарядочное устройство. Это печально. Очень печально. Ну и на ощупь он такой вот сладенький, вкусненький, как сисечки американской порнозвезды или косплеерши джойстики. Особенно вот эти вот сосочки. Не будем там обошим и все таком. Если сравнить его с моим старым DualShock'ом, который я вот сейчас вот покажу. Вот он. Отличается, если честно, ну не знаю, цветом, если только. Ну и на ощупь этот держать намного туже, я бы сказал, чем вот этот. То есть он в руках просто, знаете, как плавает. Такое вот нежное покрытие. Гарантия его 2 недели. Также как у вот этого, только этот у меня стандартный шел, тот, который у меня сгорел, он был такого, там, не знаю, как бы сказать, там не 2 недели была, а неделя, и тот джойстик выглядел вот как мой вот этот, вот, только это от Xbox. Ну и так, правда, намного, ну, не знаю, красный намного удобнее держать, чем вот этот. То есть они, не знаю, либо отличаются формой чем-то. Ну, даже не знаю, как это объяснить. Ну ладно, не будем входить в подробности. Итак, и конечно же, сейчас я вам покажу, на что буду делать анбоксинг, на какое коллекционное издание. Это Tekken. Tech Tournament 2 Wire Tekken Edition, который я купил, если честно, даже бы сказал по скидке. Он мне обошелся в 1229 рублей, как я не ошибаюсь. Не буду показывать, что в нем там входится. Даже я еще не даже сам не смотрел задний оборот. Конечно, скрыл саму упаковку, несмотря. Итак, давайте посмотрим. Туго вытаскивается. Итак, что же в него входит? В него входит, как бы сказать, металлический стилбук, правда металлический. Стилбук, на котором изображен Джин и Казуя, или как там, и 2 сестренки. Так, сделаю так, чтобы вы не увидели кода. Точнее, вытащу его. Понятно. Это это сетевой пропуск, чтобы я мог играть по сети. А это у нас
Register your game. Типа получить какие-то поинты в игре. Ну да, 1000 поинтов. Swipe ham for gifts. Типа gifts какой-то. В него входит, ну не знаю, не цветной артбук, как бы я бы его назвал. Брошюрка такая. Как понимаю, странно. Это типа для ПК, что ли? Написано ПК. Странно. Даже не знаю. Ну-ка. Что же тут у него входит? Оригинальный саундтрек. Потом идет эксклюзивный Metal Case. Вот он. Bad the Cats, Tekken Takes фильм Tekken Takes Tokyo. Ясненько. Так, это все убираем обратно. Убираем онлайн. Так, на Double Points. Ну, точнее, на дополнительные поинты, на дополнительные очки. Убираем это все, закрываем. И смотрим, что же у нас дальше идет по счету. Так, это, как понимаю, это у нас саундтрек. Всего у нас тут 49 композиций. Ну, и дополнительных 12. Но это ремикс. Ремиксис. Давайте посмотрим, как там написано, что там 2 диска. Да, вот они. 2 таких вот оригинальных ПК-диска, на котором можно там магнитолу ссылать и так далее. Поддерживается MP3 и так далее. Ясненько. И дальше у нас идет долгожданный артбук Текена. В мягком переплете. Даже бы сказал бы, мне наоборот нравятся мягкие переплеты, чем твердые. Не знаю чем, наверное, из-за того, что я привык к этому, к манге, к черно-белой, также и вот к таким книжкам. Итак, давайте посмотрим. Всего у нас встречается 252 страницы. А я-то думал, из-за чего же такая коллекционка тяжелая? Это только из-за этой макулатуры. Надеюсь, хоть цветная будет. Итак, это молодой этот, забыл, как его зовут, не особо такой фанат Текена, но решил. Итак, тут у нас будет персонаж Алекс, то есть динозаврик с боксерскими перчатками. Кажется, Текен курил, когда вместе с Saints Row, когда создавал персонажей. Дальше у нас идет Алиса, как вы, наверное, помните из аниме, точнее аниме-мультфильма, 3D аниме-мультфильма Текен, забыл, как там называется, кровавые узы, что ли. Толком не помню, смотрел давно. Armor King. Похож на Шреддера из Черепашек Ниндзя, блин, если честно. Потом Огр. Это последний босс, кстати. Ангел. Вот Анна Вильямс. Асука Казама. Асука Казама. Потом идет Бэк Доусан. О, как же не помнить этого пидора жирного Боба из Америки. Потом идет Брюс. Не знаю, прочтите сами, я толком-то и не помню его. Брейн Фьюри. Пидорас, которого вместо костей металлические импланты. Седой какой-то пидор. Кристи Монтера. Если помнить по фильму, то Джин, ну, можно сказать, встречался с ней, или как там, просто пососался, поебался и бросил. Ой, комбот. Помню только такого деревянного. Ну и, думаю, самый оригинальный персонаж, который мне нравился у всех серии Tekken, который я смотрел на ютубе, это Devil Jin
Казуя. Или Казама. Толком не помню. Сергей Драгунов. Эдди Горба. Фэнк Вэй. Форест Лав. Ганри. Вот, Хиачи Мишимо. Вспомнил. Только он тут молодой. Там в части какой-то он есть и старый, и молодой. Вот этот мне персонаж больше нравился в первом Тайкине. То есть он быстрее, чем в других. Quark. Джек 6. Джейси. Джин Казама. Значит, это его была мать. Джинпачи Мишима. Грозный тетик. Джун Казама. Вот она, его мать. Также она может превратиться в демона. Я как помню. Казуя Мишима. Кинг. Вот стандартные персонажи. Кума. Лэрс Александр. Миршалав. Перепутаешься. Ли, блядь. Просто Лей. Ну тут, короче, много персонажей, которых новые добавили, которых я даже и не знаю. Ну, то есть, в прошлых частях Тейкен. Просто можно вот так вот переплетать и видеть фан-арты. Вот он сам Джин в демоническом обличии. Хиачи. Ну, это такие вот фан-арты идут, которые радуют глаз на самом-то деле. Особенно вот это. Ну и так, на этом, я думаю, закончим. На этом мы закончим. Итак, да, на этом мы реально закончим. Итак, всем спасибо за просмотр, кто смотрел это видео. С вами был Monster Game. Ставьте лайсы, подписываемся на мой канал и участвуем в конкурсе. Всем пока.